При этом президент Украины никогда не обещал выпустить Тимошенко. Он четко и однозначно многократно заявлял, свои действия, примерно дословно, вот так он говорил, я буду исполнять исключительно в рамках внутренних действующих законов Украины и Конституции. Поэтому все, что он может... По конституции, по закону, в части по Тимошенко сказал, он, что безусловно, не сделает. Что да, он будет решит. Вырешено. Он обращается к представителям меньшинства и говорит, господа, если вы так переживаете за Тимошенко, ну внесите проект закона, который парламент рассмотрит, и я не наложу вето и подпишу. Но он же этого не видит, и меньшинство, которое волает, Про нашу ну, красиву, таку цікаву жіночку, пані Тимошенко, вже п'ятий чи шостий рік розповідає, яка вона гарна жодного законопроекту щодо вирішення питання пані Тимошенко не вносять. Чому? А тому, що вони, я вже, вже вкотре нагадую, вони вже поділили її політичну кар'єру. Вони вже всі, будучі президенти. Поэтому, Юлия пожалуйста, Крещенко. решайте проблему не в том, что говорит Янукович, а в том, что делает оппозиция. Она ничего не делает. Ни Кличко, ни Тегнебоку, ни кто там у нас еще, ни Ценнику. Им не интересно, чтобы Тимошенко вдруг внезапно оказалась на свободе. Они уже поделили ее политическое наследство и видят себя мнят ну, как минимум, триаду, которая будет сидеть в президентском кресле. Я не хочу комментировать их претензии на президентское кресло, но а нашим действующим законом на сегодня. Амнистия госпожи Тимошенко невозможна в применении, потому что необходимо, а, отсидеть не менее половины срока, и, второе, возместить ущерб, который был определен решением суда. В ином случае амнистия физически и юридически невозможна.